я Моя фамилия Бестовна Владимир Витальевич, воинское звание подполковник. Послужил 27 лет в вооруженных силах, 15 лет на пенсии, потом снова призвался в добровольческий батальон Луганской земли. Что предшествовало возвращению меня на службу, это события, которые, э, ну, на, они начались с 2013 -го года, начались вот так, таких молодых людей, как вы, старших, э, побили на Майдане независимости. Киева. Через э, ровно через неделю Киев встал, больше миллиона людей вышло на площадь на Майдане независимости. И с того периода времени и вот как раз и вы немножко помните, видели, что там творилось. Прошел весь Майдан практически до мая месяца 2014 года. в год офицерской сотни 28-й так называемый. И потом добровольцем ушел как раз в события в Крыму. Аннексия Крыма и так дальше. События на Востоке, здесь у вас, где вы сейчас живете, своими глазами видели, на своей, так сказать, я-то может быть грубовато, скажу, шкуре почувствовали. Вы, ваши родители, вот всю прелесть так называемого нового мира, что нам предлагали. В 2014 году, в мае, месяце пошел добровольцем батальон, германская <свят> 1. Ну, соответственно, тех, с того времени я нахожусь в этом батальоне, сражаемся за нашу незалежную Украину. Нам территории, которые там дальше не надо. Но отдайте нам свое, наше. В нашей державы и так далее. Что вы, как молодые люди, должны э, могли спокойно жить, учиться. в 2013 году, да, у меня было свое дело в городе Луганск, достаточно успешно. Вот. я ездил по области, ездил в Донецк. Я развивался, у меня семья развивалась, все было нормально, все было стабильно. Единственный момент такой был, что когда это было вот уже предчувствия чего-то И вот в 2013 году это в конце началось. Началось для нас, для обычных граждан, возможно, в политике знали об этом ранее. Вот. И в 2013 году в конце я уже, я никогда не был в интернет, у меня нет в соцсетях. Вот. Но в 2013 году я уже стал а, смотреть вот в интернете, какие-то комментарии. Как начали события. Я работал, в то же время постоянно смотрел, что творится на Майдане. Для меня была всегда Украина, для меня была страна. Я достаточно долго был в России, я путешествовал, то есть у меня была возможность посетить Германию. Но для меня всегда Украина была каким-то таким маленьким домом, пусть, скажем, в отношении Европы не особо, скажем, рано как-то мы шли, да, но тем не менее я всегда знал, что здесь стабильность и тишина. Во времена Советского Союза распада, во многих, во всех республиках шла война. В Украине у нас, в принципе, все были, и грузины, и армяне, и азербайджанцы, все беженцы, все были у нас, да? Никогда у нас, слава богу, не было ни одного теракта, ничего. Вот. И когда были события в Москве, когда взрывали, к сожалению, москвичей вот, на Варшавском шоссе, да, был тогда телемарафоны проводились, и какую-то часть своих денег я перечислил вот на ну, детский фонд помощи в Варшаве. Да. Для меня это было нормально. Почему? Потому что мы жили одной страной, мы жили одной болью. Для меня понятие терроризм было всегда диким и чем-то чудовищным и далеким. Вот. Но в 2013-2014 году, как бы я уже говорил ранее, что я полез в интернет и обратил просто внимание на наши события, какие, события, какие отзывы с той стороны, со стороны россиян. Да? То есть, ну, я не буду повторяться, я просто могу сказать, да вы все знаете прекрасно, да и на данный момент все, что у нас не происходило, мы как бы, для них всегда как были меньшим братом. И, соответственно, вот я не понимал, почему я в, том, в то время, когда э, была беда в России, когда она действительно, э, все помним эти нехорошие времена, когда действительно была помощь нужна, помогали все. А вот когда нужна нам была помощь, от нас практически все отвернулись. Потому что Россия сильная страна, у нее есть ядерный потенциал, и, соответственно, вот этой идеей они не живут. То есть не идеи справедливости, а идеи силы навязывание своей идеологии. Вот. Это мне не понравилось, конечно. И вот в 2014 году, в начале 2014 года, начались события, начались массовые беспорядки в городе Луганске. Соответственно, сначала это был как вот, именно протест к тому, что где-то в Киеве произошел переворот, вот надо вернуть Янукович. Не секрет того, что у нас ранее, в принципе, это было в руках партии регионов. Я абсолютно политичный человек, но тем не менее, как бы, мы сами понимаем, что люди приходили на должность э, поколениями То есть пришел человек, отстоял свой срок, да, пошел сын его, пошел внук и так далее То есть была преемственность, не именно вот какая-то, кто лучше для нашего города, допустим, выбор А именно, кого назначили, кто купил эту должность И соответственно, как бы, все люди, которые вот были в партии регионов посыпались в первую очередь на вот, вот эти вот протестные настроения. Хотя вот я, честно, по своей наивности в то время еще пытался интересоваться людей. Но, а что вас не устраивает? Я, честно скажу, я ранее плохо владел украинским языком, да, ранее. Я э, абсолютно был безграмотным, то есть я крайне плохо писал, для меня язык был неудобный. То есть я все источники читал либо э, на русском, либо на, каких ну, на на английском языке, в пределах да, как, как вот. я Мне нужна как, была информация. Вот. Но, кто, но на, на тот момент, то есть я не понимаю, в чем причина протеста, в чем вас обидели, граждане, почему вы пошли и начали э, убивать наших солдат, срочников, да, в частей, которые э, базировались в Луганске. У меня с моей мамой, я не скрываю, были вопросы, потому что она приходила, приезжала ко мне и говорит, правый сектор зашел в город, я, я не мог понимать откуда. Вот, вот она мне доказывала правый сектор. Я, я мониторил, я смотрел, и я не видел никакого, собственно говоря присутствие каких-то террористических э, организаций. Да, то есть мы всегда, вот Донбасс жил какой-то своей жизнью, все нормально было. Да, э, и все люди, всех национальностей, не только русские, принимали участие в становлении Донбасса. Это промышленный регион, не более. Мы здесь стали да, такие же самые, как и на Волыне, как и в Луцке. Да, то есть все, все одинаковые, да? все мы как бы живем одним и тем же. Да, но почему в 2014 году нам начали убивать, что мы особые, что нам не надо работать, проще все бросить и пойти вот, э, пропагандировать русский мир. И мне самое не понравилось, знаете, что вот когда эти были события, что э, даже священник, есть, я ходил в Московский патриархат, в церковь, да, я, безусловно, имею право на свое вероисповедание. Вот. И мне не понравилось то, что те люди, которые вот, я хотел исповедоваться в церковь, шли на вот эти вот баррикады. Э, я скажу так даже, да, вот когда в области были моменты, ходили с этими подносиками, где вот эти вот чарочки стояли, да? кто-то, вот я лично видел вот этих моментов как спаивали людей обычно. Привозили их, собственно говоря, ну не в грузовых, конечно, вагонах, да, ну, привозили на каких-то автобусах с Краснодона, э, со Свердловки, то есть те э, районы бедных, бедных районов, чтобы люди просто вот показали массовость. Ну, как бы пока мы еще контролировали ситуацию, я работал, да, как все было нормально. Ну а потом уже, когда пошли захваты, захваты, началось что-то вообще дикое, непонятное. Власть, безусловно, отступила назад на шаг. ради чего? Ради какого-то мифического примирения, для того, чтобы надо услышать голос Донбасса. Но как бы, для меня это тоже было непонятно. Вот. Брать, допустим, какую-то палку, идти отстаивать э, наши государственные учреждения, защищать э, что-либо еще, я не имел права. Я человек гражданство. И также не имели права те гражданские, которые захватили вот эти вот оружейные склады, которые реально убивали на Заречном э, пограничников, когда захватывали это все. И самое, сам факт то, что, ну, ими, ими же кто-то двигал что-то. Не желание изменить, а желание просто выделиться. Вот они были необразованные, да, вот сбивались, собрались, их э, вывели туда, и вперед они пошли. Но бог с ним, да, этот вот момент тоже прошел. Но когда уже стали события накалятся, события на коляце, когда уже пошло лето, я пережил все лето в Луганске, я был под бомбежками. И я, честно говоря, не разбирал, чьи грады летают над моей головой. Наши грады или террористические грады. Да? То есть это было опасно, это было опасно для жизни. Жили тогда в Луганске все очень плохо, не было воды, не было канализации для такого города, это вообще очень плохо. И в магазинах тогда стоят столик в любых крупных магазинах на входе и продавались продукты, скажем, такие, которые, ну, хлеб, там, какие-то крупы и так далее. То есть в принципе, была экологическая катастрофа. Вот. Кто там, по кому стрелял, все было непонятно. Потому что, находясь в Луганске, я допустим видел, как напротив вот раньше был ресторан мансарда там вот тоже стояли, стояли минометы, минометный расчет. Да, и куда они стреляли, что они делали, зачем? Для меня это было непонятно. Ходили танки, ходили пьяные люди, что такие-то лозунги. Ну, это было очень страшно. Ну и в, в августе 2014 -го года я понял, что я не могу здесь оставаться, потому что. Для меня вот эта чума, я иначе это не называю, сравнила именно с чумой. Пришла в мой бог То есть, чтобы вы понимали, правительство может ругать каждый, цари может ругать каждый, но дело в том, что это наша земля. Я считаю, это земля Украины. И чтобы потом вот, мы так скитались, да, допустим, по каким-то другим городам, статус беженцев, искали где лучше, мы никому не нужны, кроме самих себя. Поэтому я решил определить для себя, что я заканчиваю гражданской жизнью, и я буду буду я защищать город Луганск. Я не ради каких-то там моментов пришел, я достаточно благополучную жизнь бросил и пошел, пошел воевать. Я выехал из Луганска 5 августа, вот, находился в лагере беженцев в городе Саратово, то есть там еще с людьми общался, людей слушал. Понятно, что мне не разделились, то укры обстреливают, то каратели обстреливают, то так, но я же это все видел. Но я уже ни с кем не спорил, в основном я уже ни с кем не спорил, и более того, спорить ни с кем не буду. Я занимаюсь своим делом, я считаю, дело правое, вот, и, ну, можно даже голос прибить, и враг будет разбит, могу сказать так. Потому что э, много очень, именно, людей простых пришло в армию, в добровольские батальоны и так далее. Вот в август я выехал с Ватова, прожил там лагерь лагере беженцев, и потом пошел в военкомат, собственно, и после учеб я стал бойцом, рядовым бойцом батальона Константинополя. Сейчас я офицер. Вот, э, я служу и честно скажу, для меня ну, вот, так, такая демагогия, вот, какое правительство лучше. В любой стране, поверьте, господа, в любой стране э, ругает свое правительство, в любой стране ругают своих э, начальников, даже на работе, даже в школе, понимаете. Ну, но тем не менее, вот как вы согласитесь, школа это ваша школа, да, и каждый поверьте, царь хуже, чем э, предыдущий. Поэтому как бы для меня, я остался политичным человеком. да, я, принял присягу, и поэтому я сведу присягу. Ну, естественно, я, как любой человек, который неравнодушен и стремлюсь вернуться в город Луганск, вот, хотел бы сказать о том, что я лично видел видел э, россиян, которые участвовали э, вот, на этих баррикадах, они стояли э, напротив СБУ, да, там стояли россияне. То есть наши э, гегемоны, да, люди, которые просто приехали, может кто-то за идеей действительно приехал, не разобрался, с палками, так, в этих людей были уже автоматы. И не скрываю, вы видите сами, как все получилось. На стойках все было организовано. АПЛОДИСМЕНТЫ Здравствуйте. Таня Ефимовна, кто на кушах остался? Молодцы. Молодые, недопустимые. Веча там. А как вы думаете, мы знаем сейчас все, всю историю, которая происходит, или мы не знаем, что там? Как вас зовут? Алексей. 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 Mm -hmm. Вопрос вы задали, да? История вы современная. Да. Ну, кто начал? То, ну, да. смотрите, у вас вы с родителями живете. Да. Вот у вас дома ситуация произошла, какой-то небольшой скандальчик на кухне, кто-то не вынес У каждого свое видение. Вашей мамы, вашей папы и у вас. Понимаете? То же самое и у нас. То есть какая-то какая ситуация, очень много взглядов. Вот, как я говорил ранее, ну, есть стратегические, есть такие И... Дальше Територіальні зітність України, хто порушив, хто наступав Крим порушення міжнародного права. Я можу розповісти те, що у нас в місті, коли це були дійсно наші люди з нашого міста. А потім вже це переросло у бачили в нашому місті людей, які приїжджали? Я, конечно, сейчас в была идея. Ну, это... идея была но, в Пучастке у была выкинута. но ты не меньше. Если нашел антибижу, то это становится секретом. Если у вас есть свои источники, я всегда беру источники, детей беру наши, смотрю сразу и знаю, ну, по своей службе, ну, ищу правду для себя. В составе разберу под карбонитом. Золотой. Золотой карбонит. То есть вся, вся территория, которая находилась в состоянии... Я не были на кармане? Я на стоял. Я выходил там, значит, это был ноябрь месяц, ноябрь месяц, и кусочек октября. И я не готов сказать точную точную дату. Вторая половина, нет, ну девушка задала вопрос конкретный. Вот я вам половины октября до, до конца ноября. Я, ситуацию. я не имею полномочий, компетенции комментировать действия нашего руководства, почему мы отошли. Но на данный момент могу сказать, так, что мы были в районе Красного Яра, мы были в районе Металлиста, и действительно через определенное время должно произойти в Луганске. Но, к сожалению, такого не произошло. Потом мы помним всю трагедию, которая произошла в Балабайске. Котел, к сожалению, где многие люди погибли, тем более, что, скажу так, множество жертв вызвано не тем, что русские, россияне хорошо стреляют или кто-то там еще. То, что у нас была плохо организованная, абсолютно некомпетентная да армия, да. армия, которая абсолютно не могла выполнять свои обязанности. Почему я говорю о Крыме? Почему, опять же, Россия гордится, что это блестящая военная операция военной разведки, которая именно захватила, блокировала и так далее. То, что люди поднялись, там захватили, вовсе нет. Как вы сами понимаете, в любом государстве, даже в той, в той же России, есть Чечня, где э, тоже люди как бы поднялись, что-то пытались сказать, но вот там у нас АТО называется, у них называется КТУ, фонд террористической операции. Я, если кто внимательно меня слушал, я бы вот, молодым своей. людям, заниматься своим делом. Вот признался предназначение. А мужчинам защищать свой дом, женщинам развиваться, соответственно, и готовить себя к материнству. То есть самый главный совет это заниматься своим делом. Не есть туда, где, собственно, не познать либо, либо то еще. В атаку майського вимкні, вчителю історії, а також б додати щодо того, що вчитися. Ви всі є в громадянному Україні від народження. Але коли вам зупиняється 16 років, які ви отримуєте паспорт. Паспорти у всіх вже є. Так, так. є. Так? У когось немає паспорту, тобто є ще час задуматися. Коли ви отримуєте паспорт, ви вже є повноцінним громадянам України. І ви, як громадяни України, маєте права цій державні громадяни України, але разом з правами ви повинні нести свої обов'язки. Тобто, загляніть в Конституцію і подивіться. Тому що е, у нас дуже цікава ситуація, відбувається в підтримці, які називаються Сепаратистами. Вони в частині прав своїх громадян України, а в частині своїх обов'язків... Тому про свої обов'язки забув, а так бути не може. А обов'язково кожного обов громадянина України є захист суверенітету України, територіальної цілісності України, шанування її державних сил. Тому, якщо хтось не любить нашу країну, він себе не вважає громадянином України, він не визнає суверенітету нашої територіальної цілісності, значить дефакто він не є громадянином України. Тому задумайтесь. Те ж саме стосується нашої армії. Якщо от ви чули, Михайло е, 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 Сакашвілі нещодавно сказали, тим, хто вважає українську армію чужою в Україні, той вважає чужою нашу країну. Тобто не може українська армія в Україні бути чужою. Якщо ми є громадянами України, то ми маємо розуміти, що наші військові захищають нас, захищають нашу територію, захищають нашу країну.